У гостях у студії сніданку сьогодні надзвичайний повноважний посол Грузії в Україні Михайло Уклеба, дипломат із 13-річним стажем. Пан Уклеба вже майже рік представляє Грузію в нашій країні попередніми країнами, де Михаїл Уклеба представляв свою країну, були КНДР та Болгарія. Пан Клеба вважає, що Україна і Грузія в процесі євроінтеграції не конкуренти, а партнери. Доброго ранку. доброго вас. Ну, Господин посол, реформи Грузії часто очі ставиться в примір. того, что нужно сейчас делать в Украине. Расскажите нам, пожалуйста, какие реформы сейчас работают в вашей стране, что вы считаете самым важным? Вы знаете, в процессе преобразования Грузия пошла по пути кардинальных реформ и либерализации экономики. Конечно, это очень нелегко было, но мы сделали, смогли, мы смогли это сделать. Нелегко для руководства и нелегко для граждан? Для всего, для населения, для руководства и так далее. Это много факторов, понимаете, потому что в процессе, когда в стране каждый год выборы, там парламентские, местные, президентские и так далее, очень трудно то у политической силы, которая должна это провести, для нее не очень легко провести такие резкие реформы, потому что они вызывают иногда и проблемы. И нам пришлось, значит, естественно, мы начали с чего? Значит, резко уменьшили налоговую нагрузку. То есть сегодня у нас в Грузии только 6 видов налогов, больше нет налогов. Да? И по этим данным, кстати, мы находимся в мире с конца на последнем месте по налоговой нагрузке. То есть одна из передовых стран, где меньше всех налогов. Ты хочешь работать, пожалуйста. Естественно, мы уменьшили и ставки в том числе. Не только на количество налогов, но и ставки налогов. Да? Это первое. Второе. Значит, мы, борьба с коррупцией, потому что без борьбы с коррупцией это невозможно достичь. Да? Это потом введение легкости бизнеса, это уменьшение всяких лицензий, разрешительных разрешений для ведения бизнеса. Это все мы резко сократили. И, естественно, конечно, это принесли, принесло свои плоды. Uh -huh. И международные рейтинговые институты, скажем, вот, например, Всемирный банк. Да, по данным Всемирного банка, Doing Business, Грузия занимает сейчас, она находится на восьмом месте по ведению легкости бизнеса в мире. Да. Скажите, да. пожалуйста, о подводных камнях этой реформы. Ведь это такая нагрузка для, для государства. Откуда брать деньги, если налоговые так уменьшаются? Это вызов для страны? Да, вызов. Ну, вот представьте, у нас, например, сократили 35 тысяч полицейских. Вот, да, дорожная полиция, например. Mm -hmm. да, было очень сложно это сокращать, но мы сократили. Через Поэтому... каждый километр у нас останавливали машины, брали взятки, которые в <laughs> да, и... порядке вещей. Да, и вдруг это все. Конечно, это было сложно 35 тысяч человек отпустить домой. Это с оружием люди, понимаете? И, и так далее. То есть, но все равно э, это было очень сложно, но мы это смогли. Вот, конечно, это Грузия четырехмиллионная миллионная страна, это не 45 миллионная Украина, но мы это смогли, и мы как гордимся этим. бюджет? Мы заполняем вот, за счет, вот, например, я вам привожу, да. приведу пример, вот, скажем, дома юстиции, вот один из успешных угу. проектов дома да. юстиции. Да, три, там 300 операций разных происходит, начиная с регистрации собственности и кончая регистрация брака, например. Вот вы можете зарегистрировать брак за 15 минут. Да. Из одной собственность. Да. Из одной вот собственности. да. И кстати, вот эти дома юстиции, вот когда вы, они все в современных зданиях, понимаете, люди, или, скажем, полицейские здания все старые, да, уже все, все полицейские участки у нас в новых зданиях. Потому что у людей, чтобы было какое-то другое отношение к полиции. Понимаете, полицейские подтянутые в новых формах, в современных формах, современные машины, вам не, а не нужно, понимаете, вот вас, когда останавливают права, не, вы можете не иметь. Вы говорите, ему фамилия, у него компьютер сразу заходит, и он сразу все видит. Всю твою историю, если были у тебя нарушения и так далее. То есть, вот это, конечно, вызывает не только удивление, но и восхищение людей. Надо было, да. чтобы эта система да. заработала в полную. Ну, понадобилось где-то 7 лет, вот так. 7 лет понадобилось, потому что это процесс очень такой... А как вы думаете, сколько понадобится Украине для того, чтобы ввести что-то подобное? О, это сложно очень. Потому Сейчас, понимаете, больше. все индивидуально. Все индивидуально, но и самое, и самое главное, что это надо отметить, что вы обязательно должны реформы провести во всех сферах. Понимаете, mm -hmm. так не бывает, что частично где-то ты реформу проведешь в полиции, mm -hmm. а не коснется это судов или других направлений, понимаете, или все обслуживания и так далее. Все сферы должны быть вместе. Конечно, mm -hmm. и когда вы начнете этот процесс, должна быть успешность. Вот вы, скажем, сделали, люди, население это видит, скажем, полиция, да, прекратила mm -hmm. брать взятки, и уже люди это почувствуют. Смотрите, смотрите, как у нас хорошее правительство, значит уже результат. Потом вот это, скажем, регистрация, люди приходят, не нужно платить взятки за какие-то справки и так далее за 15 за 20 минут право право авто на автомобиль право регистрации 15 минут абсолютно пожалуйста выезжай на машине да а, знаешь, еще о чем хотелось спросить да. для простых украинцев это да. важно как повысился социальный уровень грузин я говорю сейчас о зарплатах о социальной да, вам... ведь это очень важно ну я вам скажу конечно сейчас это не не такие цифры но у нас во-первых рост сейчас будет себя более защищенность несмотря на всемирный вот, кризис плюс у нас была война знаете 2008 российско-грузинская да мы это проходили несмотря Несмотря на это, вот у нас рост значит, в этом году будет где-то 5-6% экономический рост в Грузии. Да? А средняя зарплата, о Я вам могу сказать, средняя зарплата у нас в районе 450-500 долларов. И пенсия у нас, например, около 100 долларов. Конечно, это не такие большие цифры, и это мало, но все-таки по сравнению с то, что у нас было, это не сравнится. У нас пенсия была где-то в районе 10 долларов, буквально... 8-9 лет назад, понимаете? Угу. И вот это потихонечку процесс идет, да. А скажите, пожалуйста, да. вы говорили о русско-грузинской войне, по сути, российско-грузинской, да. да. То, что происходит сейчас, ну, пока что, может, не открыто в Украине. Как пережили это грузины, что посоветуете украинскому народу? Ой, стойкости и выдержки очень важно. И, конечно, патриотизм люди должны быть патриотом. В первую очередь в этой ситуации должны быть Но патриоты. Да, обязательно. Потому что люди должны осознать, что это их не государство. Они должны защищать свою страну. По всем понятиям, понимаете. конечно, я не говорю там, что обязательно воевать. Нет. Надо максимально использовать все. Все. И дипломатические, и экономические. И все, все средства. Ну и в том числе надо себя тоже. Давайте еще поговорим. Есть статья доходов, очень сейчас для Грузии важная туризм. Расскажите, пожалуйста, как это у вас продвигается? И хотелось бы вас спросить о том: Украина и Грузия ведь дружественные страны очень дорогой перелет. Это возможно решить на уровне? Вы знаете, мы сейчас, кстати, это спорно дорогой очень... перелет. Вот у нас Визер летает, вы знаете, да, сейчас вот, правда... До 4 тысяч туда-назад, Да, да но Визер вот, были вот, все эти годы, последние 2-3 года, когда Визер начал летать из Донецка, из Харькова. Сейчас из Харькова, к сожалению, он прекратил полет из-за ситуации. Из Киева летает, он летает на Кутаиси, да. Вот там у них было где-то в районе 120-130 долларов туда и назад, на Кутаиси. Сейчас вот у нас активно мы сотрудничаем с МАУ, вашими международными объявлениями mm -hmm. украинскими. И, кстати, они резко увеличивают сейчас потоки, особенно в летнее время, по в Аджарию. И сейчас еще открывается еще новая линия. Грузинская авиакомпания Айрзена начинает в июне полеты. Конечно, понимаете... Эта конкуренция, она создает, обязательно будет и цены падать. Когда нет конкуренции, когда есть монополия, поэтому я надеюсь, что вот, вот эта будет диверсификация дешевле. вот этих компаний, она принесет вот эти результаты. сам заращаюсь для аромакс что что-то запытание, ведь наш спонсор – это региональная марка «Якус Монарх». На этой неделе «Снеданок» рассказывает о Батуми, и мы подарим в пятницу одному из наших зрителей перелет Киев-Батуми и Киев. Я думаю, что очень хороший а подарок. Я думаю, а вы, да, как, да. вы как человек, который родился в Батуми, если да не 5, батум, <связь> да, и, да. Да. У нас очень мало времени. Что, Вы совет... по... что советуете увидеть в первую очередь, когда приедем в батум? Главное, я вам скажу, что у нас резко увеличится турист с Украиной. Вот в, в прошлом году у нас было 126 тысяч туристов. Это на 65% увеличение было по сравнению с предыдущим годом. И только за 4 месяца сейчас у нас уже 38 тысяч украинских туристов. На 11 тысяч больше, чем за 4 месяца уже. предыдущего года. Больше, то есть увеличение на 41%. В Батуми. Какой да, в Батуми. Батуми. Нас Батуми. Нас да, но это Тбилиси, это Тбилиси, да, это Тбилиси. В Тбилиси, конечно, старая часть очень красивая. В Батуми это уникальный ботанический сад. Приглашаю. Бота уникальный бота ботанический сад. Уникальный бульвар. <laughs> уникальный бульвар. И уникальные горные речки в горах грузинские эти ресторан. Будем, да. едем. Спасибо да, вам большое. У студии посол Грузии в Украине Михаил Ухлеба. Дякую за разговор. Снеданок ТВ.